Здравствуйте, это компания «Экокамин». Сегодня мы находимся на ежегодной интерьерно-строительной выставке Mosbuild, где мы с радостью хотим продемонстрировать вам нашу новую модель камин Мадрид чугун-надровники. Современный инновационный дизайн камина, большие стекла и их оптимальное соединение стык в стык. Великолепный обзор игры огня из любой точки помещения. Большой вместительный дровник, дров хватит не на одну протопку. Есть варианты как с левым, так и правым расположением камина на основании. Главная изюминка этого камина – это футировка чугунными 3D-панелями. Мы используем в своих каминах классический, проверенный веками материал – чугун. Форма панелей подобрана так, что обеспечивает эффективное распределение тепла. Мощность этого камина 10 кВт. Стильный декоративный кожух можно нарастить, исходя из каминного зала заказчика. Как и во всех наших изделиях, в этом камине присутствует полный джентльменский набор современных систем управления. Система «Чистое стекло», система подачи воздуха извне, система вторичного дождика. Мадрид – полностью готовый камин к установке. Никаких дорогостоящих отделок и облицовок. Только подключить к дымоходу.